Здравствуйте, моя семья, моя интернет-семья, все, кто только что ко мне присоединился, всем здравствуйте. Очень много писем по поводу того, что сейчас по школам просто эпидемия гриппа, а еще просто простуды, и не только. И вдруг меня осенило. Я забыла в этом году вам напомнить осенью про черную редьку. Девочки, мальчики, обязательно употребляйте черную редьку. У меня есть где-то видео, где я делала, вот так вот ставила внизу, видите, стаканчик, сверху редьку черную, только черную, сердцевину внутри вырезаем, заполняем медом, а внизу делаем маленькую дырочку, просто иголочкой, большой иголкой цыганской. И через эту дырочку вниз в чашку, вон там вот, где чашка стоит, видите, будет капать жидкость. Это мед будет вытягивать всю целительную жидкость из вот этой черной редьки. Состав целительной смеси определяет ее особенные свойства. Черная редька, она способна в сочетании с медом победить и кашель при легкой простуде, и застарелый бронхит. Коклюш, охриплость голоса, любые нарушения функционирования верхних дыхательных путей. Вот это как раз и есть показания к применению вот этого уникального снадобья. Во-первых, сами подумайте, черная редька, она содержит огромное количество кальция, калия, железа и эфирных масел. Именно поэтому у нее такие сильные бактерицидные свойства. Лизоцим разрушает клеточные стенки некоторых микроорганизмов, снимает воспаление, разжижает мокроту, а еще способствует ее выведению. Запомните это название – лизоцим, который находится в черной редьке. Витамин С и В6. Они помогают справиться с кашлем и облегчают течение простуды. Мед, понятно, это известный и признанный природный иммуномодулятор. Его антиоксидантные и противомикробные эффекты просто не нуждаются в рекламе. Кроме того, он способен активизировать отделение слюны и слизи. И вот это оказывает смягчающее действие на стенку носоглотки. Именно то, что мед умеет вот так вот делать. Отделять слюну и слизь. А глюкоза, именно которая в меде, она помогает вырабатывать успокаивающие вещества, то, что подавляет источник кашля. Для лечения кашля лучше всего приобретать майский мед, или гречишный. Майский мед, он имеет выраженное противовоспалительное антибактериальное действие. А редька, она должна быть свежей, нового урожая. Вот сейчас самое то. И, конечно же, почему я люблю черную редьку. И всегда, каждую зиму у нас была с сыном терапия. Немножко в декабре дня 4 я подаю ему такой сок в чайной ложечке. В январе, феврале деткам я давала. Во-первых, помимо борьбы с кашлем, черная редька с медом применяется как противоглистная. Запишите себе где-то в вашей тетрадочке, что кроме кашля, кроме того, что убивает все микробы, кроме того, что справляется и с гриппом, и с любой всякой вирусной инфекцией, но еще противоглистное и молокогонное средство эффективно помогает врачевать и другие нарушения здоровья. Это малокровие, потому что огромное количество витамин, минеральных веществ, вы должны это знать. Поэтому
повышает иммунитет мощно. Камни в мочевом пузыре, в почках. И еще водянку, подагру, лечит болезни печени, метеоризм, предупреждает развитие злокачественных новообразований. Это очень важно, очень важно. Поэтому регулярно вот себе поставьте зиму, кроме имбиротерапии, обязательно черную редьку, не забывайте. Да и что там делать? Все рецепты изготовления вкусного, эффективного лекарства сводятся лишь к тому, чтобы получить вот так вот свежий сок редьки и развести его с медом в определенной пропорции. Конечно, можно добавлять другие действующие вещества, например, смешивать нашу имбиротерапию с вот этим соком. Вообще будет изумительно, просто изумительно. Ну а классический рецепт – это берете одну редьку, вырезаете внутри сердцевину, заливаете 2 столовые ложки меда, внизу дырочка небольшая, но только иголкой проделываете, цыганской, и все капает вниз в стаканчик, и вы это даете ребеночку. Но старше, конечно, 3 лет. Прежде всего, всегда посоветуйтесь с доктором. Отрезанную верхушку можно не выбрасывать, а сверху использовать как крышечку, вместо крышки закрывать. И смотрите, если вот эта лунка, верхняя часть, вот эта, если заканчивается жидкость, выходит, еще раз мед можно добавить. Вообще лекарство готовится 12 часов. Просто в лунку необходимо добавлять израсходованное количество меда. И все, можно даже 3, 4, а то бывает и 5 суток использовать. Ну а после этого заменить новым. Есть еще один замечательный рецепт. Если вы возьмете редьку, почистите, вымоете, почистите, да, на терке даже можно, на самой мелкой потереть, на самой мелкой терке. Бывает, что в блендере. Вот. Потом измельчите малину и мед. Все это смешали и выжимаем сок. А вернее, даже выжимать не надо. Немножко подождете, и сок сам выйдет. И вот это замечательный сок от всех болезней, связанных с простудой, с кашлем, с горлом, ангину лечит. Теперь сахар я не советую. Сахар не советую ни в коем случае, потому что сахар – это совсем уже другая история. Это питание для бактерий, питание для всяких вирусов, и они вам скажут большое спасибо. И питание для раковых клеток. Сахар не используйте. У кого маленькие детки, сначала посоветуйтесь с педиатром или с семейным врачом. Все вам расскажет, покажет. Редьку все врачи знают. Одно дело, которые достойные врачи, хорошие врачи, они вам также подробно все расскажут. Потому что мне вот так делала мама. И поэтому я с удовольствием, а она доктор. И я поэтому с удовольствием с вами делюсь. Ну а вы всегда посмотрите, есть ли аллергия у вашего ребеночка. Все проверьте обязательно, чтобы язвы не было, чтобы кроме вас никто не знает вашего ребенка. Я вот знаю лично о своих детках, им подходило, а как вашему, это вы должны проконсультироваться. Но вот это средство уникальное. Хотя, когда вам выписывают целые, я не знаю, целые списки лекарств химии, вы же пичкаете своих детей и не боитесь при этом. Вы же портите печень своим деткам и не думаете о последствиях. А здесь природное, просто сама природа. Господь Бог создал и через природу, через землю передал нам и сказал: кушайте, потребляйте, лечитесь, мудро подходите ко всему. Ну а чтобы мудрость набрать, нужно, конечно, изучать. Поэтому запишите, обязательно запишите
вот этот замечательный рецепт. Ну а я люблю вас, будьте благословенны, будьте здоровы, дай Бог вам всего самого хорошего. Пока-пока.